มีต้นยางนะเวลาจุดไฟนะน้ำมันจะไหลลงมา Это вот это дерево, น้ำมัน да? ตัวนี้เขาเอาไปเป็นขี้ใต้มันก็พึงไว้ When we burn, มีน้ำมัน it will have a oil, and that oil can make the fire like for the light. Когда его поджигают, это дерево, оно дает масло. И это масло можно использовать в лампах для того, чтобы... в горелках, да? В масляных лампах, вот.